Идут. Гошка привел своих. А тот плачет, идет. Будут, будут. Далеко не кидай. Ну, что ты их разгоняешь-то? Ну, подбежал. Ну, и пусть подбежал. И эти собрались в кучу. Вот между ними уже борьба идет. Все. Наелись подсолнухов, теперь купаются. Пойду собирать черную рябину. Я ее буду сушить. Это Толя гвозди забивает в избушку. Смотрите, какая ягода красивая, крупная. В общем, сейчас я ее соберу и посушу. А потом буду добавлять в чай компоты. Много. Собирается она легко, прям сразу кисточку берешь в руки, вот так вот полностью прям раз, и вся ягода в руке. Видите, как красится, сока много. Быстро набирается. Целое ведро набрала. Ну, маленькая ведерко. Там еще много. Еще пойду собирать. Насушу. Смотрите, какие руки красные. Вкусная ягодка. Сейчас пойду в сушилку разложу. А еще пойду наберу.
Сейчас какой-то курица попадет. Какая-то курица, молодка прошлогодняя, гоняла вон того черного, ну, который с одной ножки, на одной ножке у нас скачет. Цыпонька, цыпонька. А она как убегала? Прям летела, да? Ну, вот хорошо у нее крылья развиты, все. И ножка крылья. Ага, которая тебя очаровала. А, вон попался куренок, у которого хвостик квадратный. Помните, я все говорила? Квадратный хвостик, квадратный хвостик. Цыпа, цыпа. Он маленько израстает уже. По-другому делается. Вот она. Курочка, наверное, будет, я так думаю. Ну, маленько, видите, верхние эти перышки стали подлиннее. А то прям квадратик был такой интересный, такой красивый. Ну, куда ты убегаешь от меня? Вот, вот, вот. Опа! Вот она. О, побежала. Рыжуха моя. Красивая курочка, да, красивая. Сейчас плохо видно стало. А ты воды обещал принести. Воды несешь? Ну, несколько, вон два как-то совсем такие не растут, что ли, или что им надо. В прошлом году, кстати, у нас как-то они все... Курица, курицу! Крутая курица. Ну-ка, отойди, я не вижу. Вот она наша, крутая курица, в штанах. Ну, только штаны остались на одной ноге, на второй ноге уже, наверное, вылезли штаны, полиняли. Вот одна... А! Ты что на всех-то налетаешь? О, о, о! Что случилось-то? Еще надо пшенички бросить. Видишь, они дерутся. А видишь, они... Ну, сам ешь комбикорм. А им пшеницу давай. Им в зиму надо пшеницу. Петушок мой. Мой красавец. Ой. Петенька, Петя. Петенька, цыпонька, цыпа, цыпа, цыпонька. Цыпленок ты мой прошлогодний. Ты не пыталась посчитать, сколько этих? Кого? Цыплят. Пыталась. И что, есть? Я насчитываю 30. Ну, они должны быть все.